Всем привет, дорогие друзья! С вами я, Артюха, любитель Майнкрафта, и сегодня я вам покажу, как сделать вот такой вот механический камин. Для этого нам понадобится, сначала я вам покажу, какой механизм. Он небольшой такой. Можно его сделать легко. Первое, что мы делаем? Прокапываем 3 блока в длину, в ширину 2. Ставим липкие поршни, кабель нижнего мира, на них раздатчики и погнали с редстоуном все делать. Опа. Можно сделать вот так вот, обыграть все. Как обычный камин. Можно сделать, чтобы вот так вот он был. А можно, чтобы вот так вот. Чтобы вот так вот нужно поднять на один блок вот так вот. Вот и все. Сначала еще нам понадобится 2 огнева. Я его по ошибке не положил. И нам еще понадобится решетка. Да, решеточка. Опять же, для декора нам понадобится решетка всего лишь. Такой небольшой декорчик. Опа. И опа. Бах, он горит. Бах, не горит. Горит, не горит. И также вы можете сделать его длиннее, короче. И ставьте лайкусики, подписывайтесь на мой канал. И сразу говорю, это мне очень приятно. В следующем видео я, может быть, покажу, как сделать, чтобы лампочка ночью горела, а утром не горела. И всем пока!